30 червня пройшла чергова оперативна нарада при міському голові. Як було проінформовано жовтоводським міським відділом міліції, в період з 22 по 30 червня зареєстровано 163 заяви та повідомлення від мешканців міста. Це кража 12 мошенництво 1, це з приват 24, там путем телефону телефонного людей виводили код і зняли гроші. Грабеж. один был зарегистрирован это в пол шестого утра женщина ишла на автовокзал и открыто завладели сумочкой путем рыбка пока на данный момент лицо не установлено женщина опоздать не может так как это было все быстро совершено И она не успела запомнить лицо не приметы. телесное повреждение 8 средней тяжести телесное повреждение одно, посев, либо выращивание мака, конопли, один материал, хранение наркотиков два, незаконное завладение мопедом три, это заража и два мопеда с под домов, с под подъездом, пожара два, внезапная смерть 18. семейная скандалы шесть. Мелкая хулиганство 2, Мелкая Кража 4, другие события 85. Но также вот на, в эти 10 дней проводились рядовые мероприятия по торговле вместо волонты места. Это в районе 9 магазина. Но там административные материалы не составлялись. Как бы проведена профилактическая работа, на следующее мероприятие будут уже составляться административные материалы. Медико-санітарна частина минулий тиждень відпрацювала у спокійному режимі, хоча захворюваність по місту дещо зросла. В Стаціонарі прилічена 179 хворих, це больних. на 68 більше, ніж на прошлую неділю. І поступіла в вургентом порядку. У нас госпіталізовано 111, одинадцять всього 142 больних. Вот. Амбулаторно обслужена экстренной помощь 131 пациент, это практически на 34% больше, потому что все-таки погода дает о себе знать. И гипертоников больше лежит сейчас в терапии у нас 8 инфа инсультов и всего 2 инфаркта, к счастью. Вот. Умерла за неделю, всегда интересуется, за месяц не могу сказать. У нас только за выходные умерло 9 человек. Два по стационару и 7 человек амбулаторно. Но доклады мы посмотрели возрастную категорию, два из них это онкобольных и 4 человека. 87 лет, 28 года все практически 4 человека. В основном это возрастные и с тяжелой патологией. И на вскрытие из них всего идет 2 человека, потому что те наблюдались. В стационаре пролечено 154, из них 20 детей. Родов за неделю было 20. Вот я вам говорила, что у нас было там по 5 родов за день. 20 это, пожалуй, действительно такая вот урожайный месяц, потому что у нас за этот месяц, мы еще не посчитали, сколько сейчас будут у нас отчеты, э, за этот месяц родилось детей максимально больше, чем за год, но ну, в прошлом году. Но все равно у нас больше, чем 400-440, вряд ли тех, что наблюдается и в женской консультации, вряд ли детей будет больше. Было двое сложных родов, и кесарево. Одного ребенка отправляли в перинатальный центр. И буквально вот на неделе тоже было, в выходной было кесарево сечение. Ребенок не очень тяжелый, но сатурация низковатая, тоже отправили в перинатальный центр. Прооперировано было всего 20 операций, на прошлой неделе 30. Были несколько сложных, и в травматологическом отделении было 5 операций. Вот. Опять поступают укушенные за выходные один человек и на прошлой и в течение недели четыре, то есть за неделю опять пять человек с укусами. Это бездомных животных, потому что это те, кто поступает в стационар, они получают курс прививок. Прививки еще пока есть, но уже начинается проблема. не только с финансированием, но и с приобретением. По неотложной помощи обслужено 276 больных тоже ниже на 23%, выше, чем за прошлую неделю. На выходные было до 40 вызовов. Если так у нас где-то по неотложке идет 32, 30, 28, то на неделю вот, выходные было до 40. Понятно, что и погода, многие не вызывают, не идут сами на прием, вызывали врачей. И по амбулаторно. Респираторка немножко чуть-чуть поднялась. 73 случая на прошлой неделе было около 40. Начинаем подводить итоги. Но первое, что сдали, это сейчас отчет по вил Спиду. Показатели не хуже, чем прошлый год, скажем так, взято на учет, даже меньше. Но всего у нас наблюдается 315 человек. Вы помните, что мы хотели даже 5 коек открыть, но, учитывая, что реформу и отсутствие финансирования, они у нас лечатся в инфекционном отделении. Уже со спи Видом это третья-четвертая стадия 75 человек. И вот буквально за последний месяц взято на учет 12 человек. И э, сложно, что идут коинфекции. Это сочетанная с туберкулезом. Обычно это такая мультирезистентная форма, которая не подается лечению даже обычными антибиотиками. Таких у нас 46 человек. То есть, видите, показатели не очень хорошие, но они не хуже, чем в прошлом году. Но немножко поменялся профиль. Если были в основном в прошлом году больше процентов, что у потребителей инъекционных наркотиков, то в этом году, наоборот, больше половой путь передачи. Детей от ВИЧ-инфицированных матерей родилось у нас 4, но очень хорошо ими наблюдает сразу, начиная с родильного отделения, потом детская поликлиника до полутора э лет наблюдает каждый месяц. Они по проходят курс превентивного лечения, Обследование. И вот у нас сколько мы 8 лет наблюдаем этих детей, когда стали на учет брать, у нас всего только трое детей, они от матери получили эту инфекцию. В основном мы их потом снимаем с учета, дети остаются здоровыми, если за ними правильно наблюдать и правильное поведение матери. Вот. То есть трое детей снято, четверо взято. Проблема города остается. Я думаю, что и Альянс нам очень помогает. Они обследуют, делают экспресс-тесты, а потом приводят на осмотр до обследовать, И лежат они у нас в инфекционном отделении. Я уже говорила и в нашей тест, что у нас сейчас работает доктор Манжос Наталья Витальевна очень грамотный врач, она хоть и молодой врач, она закончила с красным дипломом институт и чувствуется, в общем-то, достаточно грамотный врач. Она занимается сейчас инфекционными больными. Пока у нас оба доктора в декрете, мы ее взяли на два года, а потом планируем, если квартиру дадите, она, в общем-то, не против быть семейным врачом. Верховною Радою України прийняті закони, до яких внесено зміни в частині надання пільг. Постановою Кабінету міністрів від No389 від 4 червня цього року було затверджено порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. До цього порядку пошире дія цього порядку поширюється на такі закони про міліцію. Про статус і соціальний захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про жертву національних переслідувань, про охорону дитинства, про соціальний захист дітей війни, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні, кодексів цивільного захисту. З 1 липня 2015 року пільги надаються на умовах що середньомісячний сукупний доход сім'ї пільговика в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців не перевищує величини доходу, який дає право на додаткову соціальну пільгу. Це 1710 гривень на особу. Якщо пільговики або член сім'ї пільговика, який користується пільгами, працює. Навчається, одержує доходи від підприємницької діяльності або є непрацюючою працюючи особою з метою визначення права на отримання пільг пільговику необхідно звернутись до управління праці та соціального захисту населення Жовтоводської міської ради для довідок. Телефон 55306. Згідно перерахованих законів України працюючі особи, що мали пільги, мають визначити свої прибутки та звернутись до управління праці та соціального захисту населення для перерахування цих пільг.